Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Думайте о себе. Не забывайте, что расклад общий. Для личного расклада пишите в Телеграм, либо Инстаграм. Что для вас стучит, гремит. Дверь открыть. Сердце успокоит. Стучит. Удовлетворение самой собой. Чем-то будете довольны. В принципе, в целом здесь от вас зависит решение каких-то вопросов. То, над чем вы работаете, принесет результаты, причем неожиданно. То есть ждете какие-то болезненные переживания из-за этого, но принесет вам результаты. Также здесь это что-то связано с каким-то мужчинкой. Гремит. Прояснится ситуация какая-то. Ситуация связана с финансами, с делами, с бытом, благополучием для семьи. То есть что-то, то, что вы решаете, вы на верном пути при правильном принятии этого решения. Да, от вас зависит. Дверь откроет. Так, не спешите вообще в принятии каких-то решений здесь. Это во-первых. Во-вторых, здесь проявление человека, который от вас ушел, но вы к нему будете скептически относиться, с недоверием ко всем его действиям. Но у вас здесь вероятность возобновления повторных отношений с этим человеком. На сердце. На сердце вы вообще ни во что не верите, какие-то переживания, хоть и хочется любви где-то, там надеетесь, но как-то сомневаетесь. Вообще вероятность того, что у вас новые отношения пойдут. Также новые могут быть, помимо старых. Под сердцем. Под сердцем надежды на исполнение какого-то желания, на встречу с мужчинкой. Мужчинка, скорее всего, военный, кстати, очень даже. И сердце успокоит. Либо каких-то таких холодных очень энергий, ну тут больше военный. И сердце успокоит. Перемены в жизни, причем кардинальные. Но вы в эти перемены на сегодняшний день не верите, что вообще что-то в жизни поменяется. И эти перемены на данный момент вы не видите. Вы здесь, скорее всего, ждете какую-то помощь, поддержку. Вот, но в это не верите. А также сердце успокоит возобновление, проявление, возвращение какого-то человека в вашу жизнь. Человек немножко неопределенный, непонятный, сам не может понять, что хочет, вы на расстоянии с ним находитесь. Придет к вам однозначно этот человек. То есть здесь как бы долго думал, осмысливал, но для себя понимает, я хочу быть с тобой. Но тут какие-то будут еще у вас выяснения и разборки, но вы будете этим максимально довольны, получите то, что хотите.